Осенняя щучка. Один и тот же учебный водоем при правильном подходе приносит много рыбы. Сейчас посмотрим, что там. Так, сейчас будем прыгать. Наверное. Вау, все, пошла гулять. Давай, давай, давай. Все, хорош. Хорош. Ух ты, какая красотуля. Ну, давай, давай, давай. Ну, хватит, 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 хватит. Давай, давай. Что-то тяжелая вообще такая. Не так, чтобы большая, но... Тяжело идете. Давай, поднимайся. Ух ты. Ну да. Ну, ну давай, давай. Тихо, тихо, тихо. Опять пошла. Опять пошла, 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 пошла. Давай, давай, давай. Ну давай, давай, давай. Назад. Блин, еле-еле сидит на этом воблерке маленьком. Ну давай, запрыгивай. О, чуть не руками вытащил. Вот такая. Вот такая красота. Ну, килограмма 3 она есть. Рукой еле держу. А вот и воблерочек, на который ловятся хорошие щучки. Вот такой махонькой. Вот вам и тезис. Чем больше наживка, тем больше рыбы. Нифига. Все наоборот. Только хотел чаечку попить. И опять кто-то. Но не крупная. Надеюсь, что это кушок хороший. Ой. Не. Это тоска. Ну, она и ушла. И слава яйцам. Опять поклевочка неплохая. Ну, такое что-то не очень большое. Не дает она мне чаю попить. Ну, это и хорошо. Ну, я думал, и правда. Ладно, возьмем. Боец. Вот местный стандарт. Тихо, тихо, тихо. Опять тот же воблер. Да что это? Такая. Такая. Еще одна. Ну, чай-то я уже попил. Ты смотри, гимнастка. Килограммчика полтора. Что-то посерьезнее вроде бы или нет. Сейчас посмотрим. Начало было хорошее. Ну так, стандарт. Стандарт. Местный стандарт. А вот это уже большая, к ней придется даже подплыть.
Чувствую, что она ко мне не пойдет. Стоп. Вот она. А ну-ка. Ну, не такая, чтоб. Думал, и правда. Но подплыл. Не зашел. Она параллельно нам плывет. Давай. Кто там? Ну, хорошая. Хорошая. Что-то думал, поболее будет. Ну, борется. Борется. Айфи. Вот так. Вот, хороша. Хороша. И опять воблер до конца заглотила. Вот такая вот. Красотуля. Ну и, наверное, последняя на сегодня. Счук. Так. Сносит. Ага. Ну, такая хорошая рыбалочка. 2 часа. 6 щук. И опять воблер прямо взят полностью до конца.